Всем привет, дорогие друзья! Это заработок на криптовалюте без вложений. И я вам хочу показать еще раз очередной проект. Я его уже ранее показывал на своем канале. Это ADEX монета Coin, которая на данный момент равняется одна монета $1. Это я говорю из того, что я вижу на ихнем путевом листе написано. Вот. Эту монету, точнее, я уже выводил на свой кошелек ранее. Как видите, всего заработано за месяц 2907 монет. И на балансе у меня сейчас доступно 1107 монет. То есть 2800 я, точнее не 2800, 2300 я выводил на свой кошелек, и они у меня на кошельке. Мне дали 1000 монет тогда за то, что я 15 человек пригласил в этот проект. Как видите, 21 человек уже стал участником данного проекта. Все люди тоже мне пишут, что они зарабатывают здесь и уже выводили свои монеты. И это очень хорошо. Здесь есть подробно, можно изучить информацию, которая нам, скажем так, будет полезная. Вот. Как получить там дополнительные 600 ADEX монет и так далее. Вам нужно просто перейти по ссылочке в описании в Telegram на запись. Там будет ссылочка. Вы переходите, нажимаете старт, выбираете язык или английский, или русский. И все. Ваш аккаунт становится активированным. Вам начисляют ваши ADEX коины, которые вы в дальнейшем можете уже вывести. Просто нужно будет ввести кошелек и вывести. Так, с этим разобрались. Что я еще хотел сказать так быстро? Да, кстати, каждый день вы будете получать ADEX коины бесплатные. По 3 ADEX коина вам буду давать ежедневно. Это как своего рода раздача бесплатной монеты за счет того, что вы пользуетесь ихним проектом. Да. Вот. Друзья, в общем, вот такой вот обзорчик такого проекта. Вы можете в него залетать, регистрироваться, пока еще монеты дают бесплатные за активацию аккаунта и за приглашение друзей. Ссылочку вы найдете, как всегда, в описании. Не забудьте подписаться, поставить лайк, и также в группу в Телеграме тоже подписывайтесь, так как там будут все ссылки на сайты и, собственно говоря, будет поступать информация, там свежие скриншоты выводов или какие-то тестирующие проекты и так далее. В общем, друзья, спасибо за просмотр и всем пока-пока.